Всем привет! Короче, по поводу ССПС. Немножко я ошибся. На механике датчик скорости на 6 импульсов на метр. То есть у меня ССПС. Ну вот сейчас она у меня не срабатывает. У меня сейчас легенький руль. А уже на 60 он уже начинает быть более тугой. То есть если на механике срабатывает 80 с 80 км в час, то у меня уже с 60, с 65 он уже тугенький. Вот. Я ошибся, посидел, почитал, сколько импульсов на датчике скорости лачети. Написано 6. То есть я умножаю свои 2,5 импульса на метр, получаю 7,5. То есть у меня, по сути, клапан начинает закрываться раньше. И более тугой бытовой руль становится уже раньше.